Здравствуйте. Добро пожаловать в арт-кафе «Господин Ветер». Мы с огромным удовольствием приветствуем вас. Давайте посмотрим, кого же на сей раз занесло в наше арт-кафе. Замечательные лица. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Итак, Светлана Цывкина, великолепная певица, неотразимая женщина, Это правда. превосходный преподаватель, Это правда. поэт, прозаик, бард, тоже преподаватель, Владимир Цывкин. И вы же являетесь инициаторами, авторами идеи и создателями фестиваля «Журавлиная Родина». Да. Да. А фестивалю этому уже 18 лет. Совершеннолетний. Да, совершеннолетний. Итак, я предлагаю начать нашу встречу с песни. Вы готовы? Ну, пусть не покажется странным, с какой песни мы начали. Я стою на мосту над дворцом. Льдина между быками притерлась в распор. Замерла, а трамваев колеса подковы. Перестуком неспешный ведут разговор. Нет, не вам отвечает волнением Нева. Нет, не то вторит эхо под Невским мостом. Нет, не вы, говорит диабаз мостовых. Думай-то, думайте, думали, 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 думали. А на стрелке людская волна окружила одну из растральных сестер. Старый Волхов, уставший от зимнего сна, с молодой Невою ведет разговор. Все слова закипает волнением Нева. Хохотом вторит эхо под Невским мостом. Нет, не вы, говорит диабаз мостовых. Думай-то, думайте, думали, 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 думали. Лит из меди уральских печей. Бомбардир, навсегда осадивший коня. Дело чтило не мед пустозвонных речей. и теперь сукоризной глядит на меня. Это вам говорит он в граните Нева. Мы для вас не бросали на ветер слова. Годы шли на благе российской земли. Думай-то, думайте, думали, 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 думали. Путь изведан, и вот я на Охте. Все в порядке, усталости нет и следа. Мой сосед будет ахать и охать. Ахать и охать. Он сегодня впервые приехал сюда. Какие вы классные. Спасибо. Как это здорово. Нет, вот как раз я хотел поговорить о твоем как бы отношении к слову и к стиху, Володь, потому что вот тут я услышал такую фонему удивительную. Да. И вообще чувствуется, что ты в художественной речи уже давно там, в этой теме, и давно работаешь. Я вижу замечательную книжку «Хроника выбитого поколения». То есть и проза тебе тоже близка, потому что мне очень понравилась эта книга. Я с удовольствием ее рекомендую всем и советую почитать.
И хотел я с тобой поговорить по поводу твоей прозы. Я знаю, что у тебя еще есть в планах очень интересные проекты. Я хочу продолжение сделать хроники выбитого поколения, потому что вот поколение, которое родилось во времена Великой Отечественной войны, на его плечи очень разные свалились и приятности, и неприятности. И вот как мы выходили из этого, вот мне все вот это хочется описать. Ну вот, собственно, да. Пока у меня скелетно все это, но я думаю, что я сяду как-то, потому что Света помнит, как рождалась эта книга. То есть я вставал, как ты теперь знаешь, в 5 утра. Да. Часа полтора я сидел за компьютером, потом Света читала, делала замечания. Очень хороший редактор, между прочим. Да. Чтобы заниматься прозой, действительно нужен очень крепкий и надежный тыл, Светлана Ивановна. Поверьте мне. Но я сразу хочу сказать, что журнал «Сиянное слово» с удовольствием разместит отдельное эссе из этой книги. Спасибо. Но вот есть такой дом творчества писателей Переделкина. И там есть комната на первом этаже. Комната номер 47. Когда мне удается, я всегда останавливаюсь в этой комнате, потому что в этой комнате 20 с лишним лет прожил Арсений Александрович Тарковский. А я знаю, Володь, что ты тоже связан с этим именем, и не просто связан, а у тебя есть в планах что-то о Тарковском. Вот расскажи, пожалуйста, об этом. На самом деле, есть и у меня, и у Светы. Просто так получилось, что в 97 году, к 97 году люди заинтересованы, решили сделать календарь, посвященный 90-летию. Причем Марина Арсеньевна, дочь Арсения Александровича и сестра Андрея Тарковского, младшая, она говорила, а вдруг я не доживу до столетия? И ей очень хотелось сделать. Конечно, на долю этой семьи выпали всякие разные невзгоды, поэтому вначале, когда мы договорились о встрече, все это было вот как понемножку вот так, но потом потихонечку мы вошли в семью, мы съездили в Переделкино на кладбище и посмотрели, сфотографировали, мы все хотели к календарю все это дело. И не знали, что цветов не было никаких уже, все это было осенью, да? Осенью, потому что мы готовили уже осень, это было 6-го года, готовили календарь на 7-й год. И мы взяли несколько кленовых листьев. Все, что сбыться смогло, мне как лист. И Марина говорит, ой, как здорово. Когда мы приехали, сказали, что мы сфотографировали, мне как лист пятипалый. Она просто сказала. А потом, да, была большая работа, мы выпустили этот календарь. Потом по произведениям прозе и поэзии Тарковского мы сделали спектакль детский. Сейчас Света наверняка расскажет о нем более подробно. Это первый. Мы 2 делали. Назывался он «Прикосновение». Я просто хочу сказать, что мы пригласили Марину Арсеньевну, она взяла с собой свою приятельницу какого-то режиссера, и когда они ехали в электричке, она потом рассказывала, ну что ты, как ты думаешь, ну будет какая-то литературно-музыкальная композиция на тему песен. Потом, когда все это произошло, ну и там были уже овации и все такое прочее, она сказала, прошу простить меня за одну мысль, что это могло у вас не получиться. Просто... Ну, собственно, пока непонятно, что это. Ведь суть в чем этого спектакля? В том, что не было готового сценария, который мы сели и придумали с Володей, там выкопали у себя из головы. Дети читали стихи. Читали. Мы их читали по кругу, мы обсуждали, мы говорили. Поэзия сложная, чего греха таить. И многое нам не сразу было понятно. И нужно было как-то сильно потрудиться. И вот когда из того, что детям было очень дорого, стал выстраиваться такой стержень, на который все нанизывалось, вот тогда и появилось это слово «прикосновение», потому что сказать, что мы познакомились с Тарковским, наверное, это будет продолжаться до последнего дня нашей жизни. Ну, да, вот да, мы прикоснулись тогда, и сейчас уже эти дети, они выросли, уже переженились, у них уже свои дети, но то, что они читают у себя в семьях, да, свиданий наших, каждое мгновение мы праздновали, как богоявление. Ну, это, вот, да, из цикла Марине Ивановне Цветаевой. Вот, поэтому, ну, в общем, это была очень большая работа, которую мы потом реанимировали на столетие Арсения Александровича. Мы показали в Политехническом музее этот спектакль. Большой был вечер.
Там был, чем очень гордимся, потому что это такая редкая работа, редкая удача. Да? Там был Евтушенко. Да, там был Сергей Никитин. Никитин был, то есть там был большой такой. И вот первая часть этого вечера был вот спектакль, который мы показали. Ну, конечно, там сцена не очень глубокая, не очень большая в политехническом, но все равно это было... Ну, конечно. Это было очень серьезно. Так хорошо. Для Марины Арсеньевны было удивлением. А где можно посмотреть этот спектакль? А уже, наверное, нигде. Вообще наши спектакли, они как цветы, они живут. Вот там посадили это зернышко, оно проращивается, там прорастает, потом раз, показали один раз, и цветочек закрылся. Потому что дети, как сказала наша знакомая, такой скоропортящийся продукт. Вчера были одни, завтра другие. И уже смотришь, состав поменялся, а с ними опять поставь пальчик на струну, раскрой ротик, открой книжечку, попробуй понять, что за этим словом стоит. Есть предложение. Давай сейчас что-нибудь споем, а потом мы расскажем, потому что дальше есть тоже интересные вещи, именно вот по Арсению Александровичу Тарковскому, потому как мы тут что-то делали, работали, трудились. Какую мы песню споем? Ты решил, давай, я тебя послушаюсь. Ну давай, говори, ну что. Давай «Камень» споем. Да. Остановись, забудь о времени, прохожий, потупи взор, заботы отложи. Все суета и от того дороже. Простая человеческая жизнь. То ли да, то ли не было боли, то ли в неволе Господи спас. Видано, что ли, слышано, что ли, узнано, что ли, пройдено, что ли, прожито, что ли, 1000 раз. И будет день беспечно, бесконечным, и будет ночь предельно коротка. Не просто человеку сделать нечто, что видится легко через века. То ли на воле не было соли, то ли в неволе соль про запас. Видано, что ли, слышано, что ли, узнано, что ли, пройдено, что ли, прожито, что ли, 1000 раз. Густой туман, осенняя примета, и краски тихие, и лес как будто нем. На соловки вернулось бабье лето, а просто лето не было совсем. То ли на воле тонкие роли, то ли в неволе жизнь без прикрас. Видано, что ли, слышано, что ли, узнано, что ли, пройдено, что ли, прожито, что ли, 1000 раз. То ли да, то ли не было боль, то ли в неволе Господи спас. Видано, что ли, слышано, что ли, узнано, что ли, пройдено, что ли, прожито, что ли, 1000 раз. Здорово. Володь, а вот о природе своей поэтики, что бы ты мог сказать? Ну, грубо говоря, откуда черпаешь силы? Ну, были какие-то вот у тебя учителя или есть? Ну, понятно, там Тарковский, как бы все уже. Да нет, ну, во-первых, с Окуджавой познакомился очень рано. Тоже были ребята старшие, которые привозили на костях еще записи. И, конечно, все это слышалось. Но очень хорошие учителя по литературе. Просто замечательные. Это Мария Ивановна Чудовская, это она... Ну, во-первых, Надежда Николаевна Кузнецова, это учитель начальных классов. Ну, город вообще, за город, Сергиев Посад, он такой, скажем так, с литературой... Литературный. Да, дружил. Конечно. Она нас водила к домику Пришвина. Мы ходили в парк, где собирали желуди. Вот сейчас помню. То есть она нам все рассказывала очень много. Потом вот были учителя в
в школе восьмилетки, а потом уже и в десятилетке. То есть будут хорошие учителя, которые... Ну, а кем зачитывался? Кем зачитывался? Ну, в молодости. Дюма. Ну, вот. Ну, а если из поэзии? Из поэзии только то, что по Школьной программе, Ну, да. Ну, понятно. так получалось, что... Мальчишка-технарь просто. Не, ну я рос... Первая книга, которую я прочитал, ну, имеется в виду не из домашней библиотеки, а из библиотеки детской. Сейчас она библиотека имени Василия Васильевича Розанова у нас. Это была «Водитель фрегатов» Николая Чуковского, сына Корнея Ивановича Чуковского. И я просто заболел этим морем, этими парусами. Я просто заболел. Я не знаю, и потом казалось, что все происходило случайно, там, институт, там, служба на флоте. На самом деле, видимо, судьба. Это судьба. Да. А мы, кстати, очень интересно, когда мы были в Переделкино, с нами была девочка-поэт. И Булат Шалыч у нее спросил, кто ваши учителя. Она стала говорить, ну как вот учителя нужны? Ну я, конечно, не имею в виду присутствующих здесь ваших педагогов, а вот учителя поэтические. Он говорит, ну я очень люблю Гумилева. И Акуджава так вздохнул, говорит, везет вам. Я в ваши годы читал Долматовского. Да, это правда, да, есть запись тоже. Это очень длинная у нас была такая встреча, часовая с лишним. То есть, вообще это правда такая сложная тема. Вот как вот детям поэзию прививать, да? Вот как им эти книжки в руки всовывать? Потому что у меня тоже было очень смешно. Я увлекалась, ну, совсем в детстве. Там не в то время, когда на табуретку ставили, а чуть-чуть попозже. Вот. И я читала Эдуарда Асадова, и мы когда классом сбежали, и я там в парке такая воодушевленная, девчонкам, мальчишкам, и моя учительница литературы говорит, ну, Светочка, ну, Асадов, ну, вот, ну, есть же такие более сильные поэты, но не подсунула в тот момент мне какую-нибудь книжку, ведь тогда же, когда как губка впитываешь все, и я такая была всеядная. Асадов это совсем неплохо. Не, а кто говорит? Да, что он был в моей жизни. Мало того, единства в литературном пространстве вообще никогда не было. Вот не помню, рассказывал я в арт-кафе здесь такую историю. Значит, пришла Адоевцева поступать на ВЛК, тогда еще были ВЛК, а первым ректором ВЛК высших литературных курсов был Валерий Брюсов. И он спросил уже, она сдала экзамены, все успешно, ну и на собеседовании он спросил, ну а кто ваш любимый поэт? Она сказала, Александр Блок. Ну, как? Это же очень скверный поэт, я вас не беру. То есть вот и такие вот бывали истории. Ну, Брюсову тоже есть претензии, на самом деле. Оценки, да, это же сложная такая штука в этом смысле. Да. Итак, о Тарковском. Ну, это понятно. Разговор про Тарковского. Ну, был такой тоже случай. Мы сидели дома, смотрели телевизор. Редкий случай, когда давалось. И был семейный канал. А потом был фильм. Фильм назывался «Кража». Мы его посмотрели, и вдруг в финале фильма поется известная, сейчас не помню, какая песня Акуджавы, но совершенно нелогичный мотив. Я, человек больной на словаре, открываю кинословарь быстренько, ищу. Кто же режиссер фильма? Александр Витальевич Гордон, муж Марины Арсеньевны Тарковской. Я набираю телефон и говорю, Александр Витальевич. Он говорит, ой, Володь, был у меня друг, композитор в Ленинграде, звонит и говорит, Саш, ну дай какую-нибудь работу, ну детей нечем кормить. Я ему говорю, вот я запланировал песню Акуджава в финале фильма, хочешь, договаривайся с ним. Но, видимо, тот договорился с Акуджавой, тоже рассказал про то, что нужно кормить детей, и тот согласился. И в конце фильма была вот эта песня. Сказал Александр Витальевич, сделал паузу, и говорит, Андрей бы так никогда не поступил. Имея в виду Тарковского. Да, вот такое было. Ну, правда, когда мы напомнили об этом Александру Витальевичу, он сказал, хорошая байка. Ну, на самом деле было так. Но мало того, он сказал, где вы смотрели? По 4-му каналу. Как? Они показывают фильм. Дай мне телефон. Ну, я ему дал прямой эфир, он позвонил, и они ему прислали все кассеты, потому что, ну, все уже там, Госфильмофонд в то время терялся, как называется, как говорится, неизвестно где. И, в общем, вот такая история с Тарковским. Да. Ребят, у нас осталось время, буквально одну песню. А можно мы похулиганим?
с удовольствием. Да? Да. Что ты будешь? Так, ну, цыганскую. Мы такой семейный цыганский дуэт. Так, Вот. ага. Помнишь Мора Джакоб Шау? Кобравал. Айда влала. Не, ну, поскольку мало времени, все-таки я повторю свою историю. Я считаю, что настоящий бард — это тот, кто написал песни, где говорится о черном вороне, кто написал цыганскую песню и кто написал колыбельную. Да, вот все, это полный набор такой. Табор спит, разморенный дорогою, ветер стих, полновластвует ночь. Ты, владычица, будь мне подмогою, да сосватай цыганскую дочь. Молодую, с глазами углями, бередящими душу и кровь. А что будет потом между нами, называется словом любовь. Погоняй, цыган, коня вороного, ой да, от шатра вези меня до родного. Погоняй, цыган, коня, ой, вороного, от шатра вези меня до родного. Перебор семиструнной гитары, дым костра, да в тумане табун, и повозка скрипящая старая вторит эхом рыданию струн. На своем на веку повидала и разлук, и свиданий не счесть. А кто скажет, ненужною стала, испытает цыганскую месть. Погоняй, цыган, коня вороного, ой да, от костра вези меня до родного. Погоняй, цыган, коня, ой, вороного, от костра вези меня до родного. Непогода помехой не будет, нас объятья согреют в ночи. Солнце нас на рассвете разбудит, распрямив золотые лучи. Вороной, не шуми ради Бога, крутотец моей милой, ох, крут. И законы цыганские строго охраняет недремлющий кнут. Погоняй, цыган, коня вороного, ой да, от отца вези меня до родного. Погоняй, цыган, коня, ой, вороного, от отца вези меня до родного. Табор спит, разморенный дорогою. Спасибо огромное. Спасибо огромное, ребят. Мы вас всегда очень-очень рады видеть в арт-кафе «Господин Ветер». Ну что ж, до новых встреч. Спасибо. Спасибо. До новых встреч, уважаемые телезрители.